Ела! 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 Ha <laughs> ha! победа далась тяжело, потому что у нас нету так сейчас тренировок, короче, и мы не можем как-то собраться. Ну, все постарались, и мы добились этой победы. И, и считаю, что все молодцы, потому что все боролись, и все... Мы просто все старались занять призовое место, чтобы показать, что наша команда сильная. У нас хорошая защита, два защитника, восьмой и десятый номер. Мартьянов Дима, Шевченко Сережа считаю, что они отыграли на полную, все старались, все получилось у нас. После сегодняшней победы ваша команда набрала 24 очка и перебралась на второе место. Еще осталась одна игра. С кем вы играете? Ух, мы играем с лесками. То есть получается, это один из ваших конкурентов. Ну да, тоже. Какая у вас была задача перед началом сезона и выполнили ли ее уже можно сказать об этом? Да, можно сказать, что мы выполнили задачу, потому что мы поставили себе цель занять. Ну, в тройку лидеров эти И мы, в принципе, сейчас успешно идем к цели Несколько слов о дальнейших планах на лето а. Где вы будете выступать, в каких соревнованиях? У нас проводятся тоже в нашем районе чемпионаты летние Там будем принимать И думаю, тоже покажем нормальный результат Потому что мы одна из сильных команд района.